Всем приветики. Да? Рекс накушался? А? Рексик? Наелся, да? Вот. Мясо я сегодня привез. Вот такой, скажи. Бараны. Вот мясо. Отфигачили от них. 30 килограмм взял, короче. Остались кости. Ну, немного на кости мяса. Рексик с удовольствием съел, да? А? С удовольствием я съел, да. Он сегодня у нас без цепи бегал, да? Ага, сам своевольно. Походу, котяры бегали. До того рвался, цепь обфигачил мне. Я прихожу, он без цепи бегает. Красавец. Это слышу, начал кроликов кормить. Слышу, у меня тут из-под второго сарая котяра орет. Вышел, смотрю, весь какой-то потрепанный. Вот отсюда. Вот отсюда я. О, уже стащил одну. Вот я ему 2 положил, он уже стащил одну. Какой-то белый черный кот. Короче. Весь потрепанный, походу Рекс его трепал. Растрепал бедного. У нас сегодня ветерочек такой нифиговый. Рекс сидит, караулит. Ладно, он под сарай у меня забрался там. Ладно, хоть мышей будет гонять. Вот мои сегодня. Вот. Вторые вышли. Да? А? Ну что, поела? А, ты поела? Где? Ты поела? Молодец. Так, сейчас фонарь я врублю. Вон они там. Вон один, вон вторые, вон еще они. Все сидят, балдеют. Вон они. Ну ладно. Не будем трогать. Они сегодня уже выбегали, я смотрел их. Нормальный. Тут, конечно, для них, да? Здесь у нас уже покормил, он уже бегает. Вот они, вон они. Шаряхаются уже, да? Шаряхаются, мамка закрывает. Вот они наши хулиганы, да? Хулиганы. Потомство наше. Бегает. Ну ладно. Ладненько это все, ладно. Что, тоже сниматься лезешь, да? Где наши? Там он должна родить, вот эта вот самка. Да, недель 2 еще ей. Да, надо тебе отсаживать от этого хулигана, да? Ты хулиган? Ну, ладно. Сегодня, конечно, сейчас будем делать клетку. Так, мои привозные вон, нормальненько толстеют. На кормах-то таких здоровых, да? Вы толстеете, да? Ну, были худые, все я их брал. Какие-то непонятные. То ли он их не кормил, то ли что. Вот сегодня, завтра еще делать будем вот это. Брудер наш. Сегодня надо вот отсюда все убрать, короче. Еще одну клетку сделать. Для мамаши, вон той вон. И будет все запепись нам. Так. А время идет, надо быстренько переодеться и начинать. Вон котяра, вон она. Вон. Вот она. Пришла. Рексика позлить. Вот она. Белая. Все понятно. Рексик злой. Я умотала быстро. Умотала. Это Рексик на кошку фигачишь, да? На котяру? Мне цепь порвал, да? Я-то думаю, что там? То ли крыса, то ли что, блин, хвост увидел черный. Сюда вот залезла под дом. Что за фигня? А потом смотрю, у меня вот тут вот хлеб лежал, вот здесь вот. Вот, сейчас доделываю. Вот сделаю дверьку. О, что-то походу. Ой, сейчас перчатку сниму.
Походу картинка большая. Ну-ка. Да нет, нормально. Малек. Вот. Дверьку сделал. Сейчас ее вот обощу сеткой. Здесь у нас будет... Опа! Сейчас покажу. Кормушечка вот старенькая у меня. С того сарая забрал. Нормально. Вот сюда вот ее повешу. Наверх вот так вот будет она у меня висеть. И все будет окей. Так, верхушку мы закроем. Это уже нормально все будет. Вот такой здоровенький будет у нас. Туда еще надо будет нам сделать маточник. Поставить как бы ящичек. Вон как мы это и сделали. Вот этот ящичек сделали. Вот так же туда и поставим ящик. Ой, все, короче. Вот смотрите, сейчас я включу вам этот. О. Смотрите, он греется, лампочка здесь висит, они здесь сидят. Он балдеет. Вон они балдеют. С этой стороны вон лампочка висит здесь. Красная вот эта вот. И тепло не с этой стороны греется, да? А это везде нос свой сует. Где я не работаю, она всегда нос свой туда фигачит. Да, кстати, у тебя там в ящике у нее, ну, подстилочку немножко свеженькую добавить. Она туда накакулькала. А это нельзя. А чтоб там у нее сидели в тепле. Так, короче, сейчас ставим сетку. Вот на такие вот бортовки вот. Уголки простые. Там у меня еще лет 5 им лежат. Так, пьем показать. А, вот так вот. Вот так будет. Вот такая дверька будет. Классная. Вот, ребята, у нас получилось крестило столько с мясом. Это у нас в синих пакетах мясо отдельно вот. Целиковое вот это еще одно. Вот кости с мясом, ребра там, трым-парым. Так, в сарае я закончил с кроликами. Сейчас вот... А, надо же Рексику ребрышко одну дать. Пускай пожует. Вот такие ребра. Барана. Уже темнеет. Рексик. Хочешь? Ага. Не ешь. Он пошел хавать, да? Опять прятать будешь, да? Ты там съел? Молодец, съел. Иди ешь, я пойду закрывать дверь. Дверьку пойду закрывать. Кушай, давай, кушай. Смотрит, глядит, как бы я никуда не ушел. Нет, сегодня остаемся до воскресенья здесь. Завтра пораньше встанем, посмотрим, какая погода будет. Ну, ветерок такой немножечко поднялся, холодненький. Так-с. Прохладный ветерок. Это у меня камера глючит. О, вот так вот нормально не будет, да? Так, да. Ой. Пошел до ворот главных. Машинку я закрыл. Сегодня, я же говорил, Рексик у меня гулял без цепи 2 дня. Он, оказывается, на 2 кошек сорвал цепь. Кошки хитрые такие. Одна у меня, походу, под сараем живет. Я туда мяско ей дал с костями. Утащила. И одна у меня под домом. Там тепло. Я смотрю, что-то сегодня. Ну, мясо положил около дома.
пошел это, сарай, смотрю. Прихожу, раз, мелькнул, что-то хвост черный мелькнул так. Под дом, короче. Посмотрел, вроде никого. И потом смотрю, подхожу, кошара сидит. Около двери, прям у меня дверь открыта же. Ест мясо. Хитрая какая. Ну ладно, пускай бегает. Мне тоже кошек надо, чтоб мышей таскали. Пускай. Рексик не оголодает. Одну-две. О, батарейка садится. Одну-две костяшки-то, господи, я им дам. Что такого-то? Зато без мышей будем. Пускай мышей таскают. Фух. Так. Прохладно стало. Вообще капец. Вон, слышите? Ветер фигачит. Бахает. Все, у меня фонарик даже отключился. Идем. Ползем. Ну, снегу не так уж много. Где-то сантиметров 30 от силы. Можно еще проезжать. Так что нормалек. Вроде ни у кого следов нету, кроме собачьих. Никто не ходил, не шастал. Нормально. Вот пошли к воротам. Так, сейчас вот это вот. Раз, одну. Вторую створочку. Давай. Так. Сейчас, наверное, отключусь, потому что одними руками неудобно. Ребята, выбираемся из плена. У нас сегодня идет метель. Вот фигачит. Дорогу все занесло. Я вот почти что выбрался из сада. Но на Ниве-то, господи, что тут? Включил передачу и пошел. Фигня. Вот вылезли. Я уж не стал сегодня так уж больно работать. Вот сегодня снег фигачит, только в путь. Дрова потаскал, где бобер. Там у нас нагрыз. Ну, штук десяток, наверное, притащил с утра. Смотрю, снег идет, метель идет. Думаю, ну ее нафиг, сейчас заметет дорогу, и я фиг выберусь из сада. Ну, выберусь, конечно. Лопату в помощь мне. Я еще не с таких передряг выбирался. Все, выехали на трассу. На трассе вообще никого нету. Вон там дорогу чистит, идет вон. Насыпает по ходу дела. Песок. А, нет, этот бензовоз идет. Ну и все, поехали домой, ребята. Сегодня я всех накормил. Эту я пересадил, свою зачиху, которая будет рожать скоро. Ну и все, до вторника, короче, мы сюда не заедем. Ну, конечно, машину будем внизу оставлять, здесь вот скатываться около завода оставлю, посмотрю, как там будет дорога с такой метелью-то. Навряд ли я буду машину гробить, через сугробы пробираться. Нафиг надо. Так, сейчас заеду на бензоправку, у меня там бензин немножко, 4 литра осталось. И все, и домой. Ладненько, всем пока, с наступающим вас всех, друзья мои.
Всем хорошего настроения сегодня. Вот, ребята, у нас сегодня метель. Видите, да? Дороги почти что ничего не видно, заносы везде. Пока дорогу не чистят. Дорога такая более-менее нормальная. Вон, видите, даже машин не видно на встречке, которые едут. Вот только что вылезли. Где-то видимость около где-то 100 метров, что ли. Так что едем аккуратно. Везде смотрим. Машин мало, все дома сидят по ходу дела. Потому что предупреждали, что будет 2 дня метели. Но суббота-воскресенье, но по ходу дела только воскресенье метель. Вот я же говорю, даже смылся из сада, чтобы выехать на дорогу. Вот такая у нас метель. Сегодня это где-то с ночи метет. С ночи. Ветер ночью был, короче, очень сильный. Такая. И с утра повалил. Где-то даже не с утра, часа в 3 утра, наверное, повалился снег с метелью. Очень-очень повалил. Вон, видите, даже машин не видно. Вот только сейчас показалась машина. Это я и вижу света, а из-за пурги не видно нифига. Но походу сегодня заметет конкретно. Конкретно заметет. И мы, наверное, в среду или во вторник только пешком пойдем до сада, бросим машину около завода и пойдем пешком до сада. Вот здесь, где вынырнул тяжеловоз, вот тут, вот сюда вот поворачивается, и вот на Кислородной, и вверх туда. Вот там моя работа на Башнефти. Короче, недалеко от сада. Можно будет летом прямо из сада на работу ездить. И это очень даже хорошо. А то я уже заколебался эти копейки получать на своем старом работе, на приборостроительном. Задолбался. Работа море, а нифига ничего не зарабатываешь. Расценки копейки все. Делаешь тысячами, а рубль, как говорится, стоит даже меньше того. Так что мы на новой работе делаем одну на 2000. Сейчас вот в пятницу заказ пришел, у нас 16 штук валов со ступеньками, 6 ступенек там и 6 диаметров. Вот этих надо все шлифануть до вторника. Ну, посмотрим. Детали срочные. Если меня напарник успеет вал большой шлифануть 1,5-метровый в понедельник, то мне на подмогу придет. Если нет, то заказ будет несрочный. Я, говорю, сразу сказал, я не смогу 16 штук по 6 диаметров на одном валу за 2 дня шлифануть. Мне пока платят как ученику от 40 тысяч. Ну, полмесяца я проработал, где-то обещают 25. Короче, 25 получу за полмесяца, а если бы я на старом работе работал, я бы за месяц эти деньги только получил 25. А здесь за полмесяца. Может, даже и больше получим. Ну, короче, посмотрим. Буду держать вас в курсе. Метель так и не перестает. Время уже обед. 2 час пошел уже. А метель метет, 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 метет. Ладненько, едем аккуратненько. Всем до
до скорого.